Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода сегодня была даже солнечная, очень тепло. Было +7, сейчас на моем градуснике +5. Так что можно сказать, весна. Если посмотреть в окно, зеленая трава, некоторые кустарники зелененькие, с зелеными листьями. Такое впечатление, что вот-вот распустятся все деревья. Но сегодня 30 декабря. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная. Я сегодня, конечно, очень занята была, целый день на кухне. Сирена включалась часто, но мне даже некогда было посмотреть новости. И хорошо, что я их и не смотрю. Но сирена гудит и гудит. И сегодня гудит она достаточно долго и включается часто. В городе все продолжает работать, ездит транспорт, люди живут своей обычной жизнью. Были несколько комментариев о том, что я то утром не сказала, что произошло в стране, то вечером не сказала, то еще что-то не сказала. Я хочу этим людям сказать, у меня кулинарный семейный канал. Я не слежу за новостями, у меня на канале новостей нет, я только лишь говорю об обстановке в нашем городе, о том, что я слышу или не слышу. Так что не надо мне об этом писать. Я, наоборот, от этих новостей стараюсь быть подальше, потому как только зайдешь в новости, и сразу тебя начинает колотить, сразу состояние становится ужасным. Поэтому, если вы ждете каких-то новостей, то, пожалуйста, идите на другие каналы, на новостные, там вам все расскажут и покажут. Конечно, настроения совсем нет, но я сегодня переделала много дел. Я как-то не заметила, как прошел день, и как-то я все сегодня спокойно, размеренно и сделала все, что запланировала, даже, наверное, и больше. Я уже сварила и разлила холодец, я отварила все овощи на салаты, я посолила скумбрию, я приготовила голубцы и сделала уже половину оливье. Половину это знаете как? Порезала картошку, порезала яйца, колбасу, огурцы порежу или чуть позже, или завтра, чтобы не смешивать и чтобы салат не стал жидким. Ну и все остальное буду уже делать попозже и завтра с утра. Половину из тех блюд, которые я планировала приготовить на Новый год, уже отсеялись. Я так подумала и решила, что не стоит наготавливать. Конечно же, я все буду делать понемногу. Разнообразие будет, но не такое, как я себе напланировала. Там еще дальше праздники, поэтому лучше я приготовлю попозже. Но если так рассудить, уже у меня сегодня готово сколько блюд. Завтра такое приготовлю: бутербродики, закусочки, всего понемножку, всего по чуть-чуть. Просто чтобы занять себя и занять свое время. Если, конечно, все у нас будет нормально, на что я очень надеюсь. Андрей мне очень сегодня помогал. Спасибо ему большое. Он и мыл посуду, и помыл все на кухне. Мыл вот эту большую кастрюлю, которую я даже поднять не могу, пустой, не говоря уже наполненной. Поэтому молодец, муж у меня золотой, еще раз повторяю. Поэтому, скорее всего, я не так сегодня и устала. Что по поводу стрима, о котором я сегодня утром сказала и говорила, что, возможно, выйду сегодня в прямой эфир. Я подумала, друзья, наверное, встретимся в прямом эфире с вами мы уже в следующем году. Потому что я сама сегодня очень сильно занята и уверена, что и люди также заняты сегодня и завтра. Поэтому мне и свои дела нужно откладывать, и зайду в прямой эфир, и людей не будет, потому как люди также заняты. Надеюсь на ваше понимание, но в следующем году, конечно же, встретимся.
Готовлю, друзья, голубцы. Знаю, что будут вопросы, как я их готовлю, поэтому рассказываю сразу. Голубцы у меня большие, потому как капуста здоровая. Ну и вообще я делаю их всегда такими крупными. У нас мелкие никто никогда и не делал, и никто не ест. Все любят все большое, поэтому у меня и котлеты большие, и тефтели, и голубцы, все большое. Капусту отварила, листья сняла, завернула в фарш. Фарш у меня свиной, рис, специи, перец черный. Томаты добавила в фарш вкусненького. Соль, ну все как обычно. Завернула голубцы и смотрите, я голубцы всегда обжариваю. Так они получаются вкуснее. Если кто-то не обжаривает, пожалуйста, но я обжариваю всегда. Кастрюля у меня 5-литровая. И вот сколько, по-моему, 25 штук больших голубцов. Сейчас на сковородке обжарю лук, морковку. Сделаю подливу. Добавлю туда томатную пасту, сок томатный. Доведу до вкуса вкусного. В кастрюлю сейчас волью немножко воды. И уже поставлю на огонь тушиться. Затем залью подливкой и буду тушить голубцы до готовности. Все. Делаю так, как делает большинство людей. Еще очень люблю голубцы в духовке приготовленные, но у меня на такое количество голубцов нет формы. Поэтому тушу на огне. И в чашу мультиварки они все не влезут. Я еще часто делаю в мультиварке. Сегодня будут тушеные на газу. Ну что, буряк отварен, морковка сварена, картошка. И сейчас солю скумбрию. Сначала думала, потом передумала, а теперь снова надумала. Очень любим эту рыбку. Скумбрию я почистила, как видите, убрала внутренности, отрезала голову, хвост. Сделала рассол. Рассол остыл. И теперь я кусочки скумбрии сюда складываю. И оставлю на 1,5-2 часа. Главное не передержать эту рыбку. Здесь очень концентрированный рассол. Но солить рыбу нужно определенное время. То есть 1,5-2 часа. Передержите, будет соленая. А так получается малосольная. И очень-очень вкусная. Делаю все по своим любимым рецептам. Рецепт засолки этой скумбрии есть на канале. Кто не видел, не знает, ссылочку оставлю в описании. Холодец готов. Уже разлила его. Сегодня я как-то быстро со всеми делами справилась. То, что намечала, все сделала. Еще даже и больше. Бульончик вкусный. Холодец будет вкусный, я уверена. Желатин, конечно, не добавляла, потому как рулька большая. И еще 2 карака. Ножки куриные. Так что нечего сюда желатин добавлять. Он и так должен застыть. Выложила по кусочку морковки, потому как варила в бульоне. Все, теперь холодец остывает. Сейчас полностью остынет и ставлю его в холодильник. Все отварила. Какие-то салатики, может быть, сегодня сделаю. Что-то оставлю на завтра. Сильно спешить не буду. Спешить мне некуда. Это отварила куриное филе. Хочу сделать салатик с курицей и ананасами. Очень давно его не готовила на праздники. Почему-то сейчас мне захотелось. А это уже готовые голубцы. Вот такие они большие, смотрите. Но очень-очень красивые и аппетитные. Я уже попробовала голубцы. Прелесть, какие вкусные. Так что я надеюсь, что Андрей Евгеньевич будет довольный. Голубцы, холодец. Это самые любимые его блюда. Пусть только попробует что-то сказать, что ему не так. На сегодня, друзья, все. Новостей больше никаких нет. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все спокойно. Но вот точно не могу сказать, сирена включилась или это был отбой, потому как гудела только что. Всем добра, мира, спокойствия, всем тепла, крепкого здоровья, тишины, спокойных праздников.
и всего самого-самого хорошего. Всем до завтра. Пока-пока.